тебе. Ты теперь как Шумахер катаешься на велосипеде, да? Да, еще назад. А он еще только назад мог. Вот. А теперь еще и вперед. Ничего себе. И он до тебе. Да. Ну, покажи, класс, как ты крутишь педали. Вот так. Ой. Покажи, как ты катаешься на велосипеде. Вот так. Ничего себе, как ты скатился с горы. Ничего себе! Да. Круто! Да. Я видела, молодец! Да. А обратно сможешь? Ладно, думаю, не так. Потонул. Ой-ой-ой-ой. Тонет. Спасайся, кто может. А я вытащила. Сильный. Молодец. Ты спас всех, кто был в этом катере. Ой. Во. Себе ты с горы наблюдал? Да. Вот это да. Она вот. Высокая. Ага. А сейчас он обратно, наверное, поедет. Сейчас как раз сможешь наблюдать его. Я свою заезжать тоже. А вот это вот. Ой. Так.
чтобы выше было. Ее в этом году только мало. Да. Совсем чуть-чуть. И здесь мало, в деревне, и в городе совсем нет. Так, мне нужно веревки, неси мне его. Сейчас принесу. Какое? Твое зеленое? Да не, оно красное. Красное. А красное в городе осталось. Ладно, тогда мое зеленое. А, оно уже грязное. Ха! Ну ладно. Что делать тогда? Я съем тебе ладошку. Ну давай. И все, есть, но есть. Я здесь. Ты что, занялся сбором вишни? Да, так только увидел, а за нас уж собирать. Но я там и здесь все висен. Как... В этом году вишни мало, но она зато рано поспела почему-то. Подожди, еще два вишенки. Ладно, вишенка. Роза, ты! Любитель собирать вишню. Я люблю собирать вишню Митюса. Да? А еще ты ее любишь есть? Да. У меня уже полная ладошка. Давай потом остальное. Давай сейчас. Ну сейчас. У меня же ладошка наполнилась. Ой, еще. Я глаза сыпь. Из-за моих глаз сыпь. Глаз. Блин, с такой молодой ладошкой зайти домой. Ничего себе. Ой. Еще. Все. И все вещи есть.
Ну все, давай потом оставим. Давай, занеси эту весну домой. Хорошо. Я буду ждать тебя. Еще будешь собирать, что ли? Да. Эй, кажется, есть еще вишня. Еще вишню нашел. Вот, полвесны. Ну все, а то у меня сейчас из руки упадет. Да, давай. Вот вишню помыла. Будешь кушать? Да, ну да. Только косточку бери. Давай сейчас. На. Вкусно? Да, только вкусная. Из-за этого морчишься, что ли? На тебя посмотришь, как будто тебя заставляют вишню есть. Ты точно ее любишь? Да. Я себе звук обманываю. Я сейчас тебе еще почищу. Сегодня так погода поменялась. До обеда была солнечная, жаркая. У сына даже плечи обгорели немножко. А сейчас дождик после обеда. Моросит так хорошо. Сразу жара так спала на нет. Вот вынесла еду кошке, которая к нам приходит иногда в гости. Мы ее подкармливаем. Она нам приносит в знак благодарности мышей. Так вот, она что-то куда-то сейчас убежала. Нету нигде. Здесь вот лежала на скамейке, маялась от жары. Куда она делась? А ты что делаешь? А ты не знаешь, где кошка? Это я кошке вынесла покушать. Да, найдем. А куда она убежала-то? Вот здесь оставлю, зайдет, покушает. Да, вот поставь. Сюда поставим. Вот. Как думаешь, поливать сегодня нужно будет? Дождик будет сильный или не сильный? Пока моросит только. А? Не нужно, я даже блюю. Я дождь, можно и не поливать. Но дождик пока только такой, мелкий идет. Если сильного дождя не будет, то придется поливать. Да? Да. Ты что, огурец нашел? Да. Ничего себе, а где ты его нашел? Вон там. На той грядке? Да, огурец вылез. У нас в этом году грядки две. Одна на прежнем месте, а вторая там, на большом огороде. О, дождь! Дождь все сильнее и сильнее. Ой, надо же убрать покрывало. Я забыла совсем. А я думала бассейн устанавливать, а тут дождь начался. А сыну все нипочем. Ему наоборот интересно под дождем бегать, да? Вон, покажи, как у тебя плечи обгорели, красные. Ну не обгорели еще, покраснели только. Больше не будешь выходить в майке, футболку будем одевать, хорошо? А то ты вышел на минуту и задержался на улице часа на три. Хорошо же.
в своем дворе бегать, играть. Да? Куда ты поехал? Куда? К помидорам. Да. А что делать? Поливать. Ничего себе, у тебя вода вся расплескалась, смотри. Надо просто ведро брать и поливать. Да не вся вода расплескалась. Немного осталось, да? Да. Правильно. Надо поливать. Я помидор свой ищу. Молодец. Хозяйственный парень. Вот, греб все больше. Вот. Все-таки придется поливать. Дождик так немножко напугал. Землю даже не промочил. Сын у меня уже вовсю трудится. Поливает помидоры. И я сейчас к нему присоединяюсь. Начался, да? Да! Наверное, увидел, что мы с тобой поливаем, да? И он говорит, нет, все-таки я хорошо полью сейчас. Смотри, как льет. Тут свет!
чувствовала. Ребята, чувствуйте. У тебя мячик чистый стал. Дождик его помыл, да? И прекратился, смотри-ка. Так быстро-быстро полил. Говорит, сейчас я быстро-быстро полью. Не надо, говорит, не утруждайте себя, да? Туда не ходи, там вообще земля вся сырая. Хорошо, что мы бассейн с тобой не успели поставить. Иначе бы весь бассейн заляпался землей. Завтра поставим уже. После дождя такая свежесть. Прям чувствуется запах травы. Вот насколько, да, землю промочил дождь, вроде, казалось бы, такой сильный шел. А вот здесь вот под кабачками земля сухая. И сейчас мы проверим вот так вот. О, земля-то сухая. Так что, товарищ, придется поливать. Не-не, тогда вот так делаем. Сухая. Да, она только поверхность намочила. И все. Он уже и солнышко выглянуло. Давай покажу. Чуть не сбил. Да, забил. Вот ты шумахер. Какие у тебя ноги чистые. Ну и у меня тоже. Ну что, пошли в душ купаться перед сном. И пошли, а поехали. Ну, поехали.
Поехали на велосипеде. Поехали на велосипеде. Только... Давай я тебя подтолкну. Ой. Mm-hmm.